Ой, что такое? На меня туда не пойдет. Ты сумка посмотри. О, гарпуш, вода, иди большой. Деда, выключи песня, выключи. Чё? Выключи. Я... Выключи. О, хорошо. Чё, я тебе посмотри, какой сок купила, деда. А. Помидора сок. Ой, помидора. Ой, я провели. Твоя виноград. О, Печенька. Ой, бляха, муха, не могу открыть. Мака, у меня сил нет. морочи. Мороженое. И 2 арбуз. Больше нету магазин, только 2. Ай, Да? потихоньку, я дома. О, бабушка, потихоньку, деда, потихоньку. Что я им подохватил? Вот дед мороженое наяривает. Чё, 2 огурца я тебе сорвала. Было 3, где-то 1 съел. вкусно мороженое? Так. Мясо, А мясо, чё, мясо. много магазин, тетя? Я постои, подождала, и мороженое уже растаяло. Мясо надо. Кто такое? Ты мясо хочешь? У меня дома есть. Надо. У тебя ж зумков нету. У него зубов нету мяса. У меня есть шашлык? Мясо, просто Ага, мясо. мясо. Пошел бы ты, знаешь куда. Мясо, мясо. А чё ты моя ягода поставила в ведро везде, да? М. Моя ягода поставила везде, да? Татьянкины васильки. Василю. О, бзык. Вот она, малыш. Да, вон. Вот она. Не... Что у тебя нового показывать? Что ты тут оделал? Кого? Что у тебя нового? Лук, огурец. Что с огурцами, живые хоть? Не кричи. Не О, болтай. висит, висит. Вода бежит. Свекла. Кабачки. Ого, там он один большой уже какой. Ого. И тут, ого, мамка, и тут 2, и там уже ёкала мене. Понеслась. Ой. Помидоры. Ёкала мене. Тут кабачков я тебе дам. Тарара-тарара. Ну, папочка, нет. Ого. Вон она, не моя. Боже, сколько их. Девочки, смотрите, круглые кабачки. Вот моя рука, и вот такой он кругленький. Вон их там сколько. Потрогай темля. Потрогай темля. Потрогаю. Потрогай кадава. Витя? Пойдем порым. Отрежь. Кого? Она... Помидоры. Помидоры. Вверх, крышка маленькая. Все, Витя пошел помидоры резать. Не, я не хочу, дай я посиди. Рассказывай Посиди. мне, бабушка, Не какой надо мне ничего рассказывать, и что он там делает. помидор твои обрезает. Хоть бы с корнем не обрезал все на свете. Вот такая картинка красиво сиди, бабушка. Это перец вот такой загнутый. Тама, Вот я же тебе помидоры. сказала, это какой-то черный. Он, Острый, он, наверное. наверное, горький. Ну. Хочешь, я тебе что-то покажу? Вот так я еду оттуда вон. Там 2. Обрезан. А на помидора так и туда идут. А мы не видно, она могла. Варю шудила как раз печатка. Ничего не будет хорошо. Варежки ему по надо шее. сделать. Печатка. Я не умею. Пойдет, смотри. Мне вот так пойдет и той, потом Да, шею, рисуй ему. переверни и рукам хорошо берет. Мокрый не будет. Она хорошая. Что нажимаешь? А чё? Нельзя тебе нажимай? А чё? Редиску же А посеял. чё? Да? Ага. Пина убрал. И- А ты видела? Вот такие уже шары О, висят. моё брат. Да, я уж там потрогала 2 штуки. Витя, вы что, масло, бутылки от масла продаете? В вашем гешефте что там есть? Ну-ка, бутылки Это- из-под масла. Потей может быть растет. Че он? Нет. А что там?
Нет, Да это- посади, дед, ведро в Ай. какое-нибудь. Там уберем сейчас. Ага, сейчас прям пусть растет на. Я работаю. Уйди, я не хочу. Подожди, посмотрите на меня оба, деда. Бабушка, смотри. Дед. Ой. Да. На. Сейчас посмотрю. Получишь. Посмотри. Ты, Ага, смотри, идет ко мне. ага, идет. Кто? Идет, пусть идет. Орех, тухай его. Орех наругаю. Там нету орех, там у тебя виноград. Виноград какой. Наша беседочка с бабушкой. Будем сейчас огонь делать. Не хочу ничего. огонь. А я Я думала, устала шампанского сегодня. попью. А крошки настругала Тут? дома. Зачем? Сюда надо убрать. Пусть растет. Вот у него. У тебя ничего. Вот у вас большой много. Вот там много вон есть. И то Дед, вот там ворам в кармане. Картошку там посади, картошку. Не надо. Хопа подойти. Командир. Ну, береги и маленько, год сказать, пусть что поищет. Нет, Да, привяжи это на говно я следующий. больше сажать не буду. Красный лук, он не растет. Я больше сажать Вот не я буду. убираю, я Вот и убирай. хочу. Вау. Давай арбуз Как режь, иди Витя. Сюда потей. Иди арбуз помой. Ура! Прокат не, там микровол, там вас 3 шопом вытащили. А на шоп ее нашли. Давай, чего? Арбуз. Чашку надо. Мой его. Не, там кушай, арбуз поставь, там, сейчас положь, положи. Мой давай. Подойдем, я купаться хочу. Давай будем купаться. Вот тут, почкой. Так ты ж не влезешь. Залезет, а потом мы его не выдернем. Так, он там уже. Че, красный? Тоже бузыки летают. Ставь, ставь, я помыла. О, молодец. И пошел. Вкусные итальянские печеньки с шоколадом. Я потом что И арбуз. а потом парень, вот что, вас опил. Надеюсь, я нажимаю, что мы там. Вот! О! Потом я ему, ее же нельзя. А ты тоже упал, качает шопа, пан. Махни на него палкой. Хлеба давай. Печеньку возьми. Да. Упадет. Мы же его не в капусте нашли, а в арбузах палку.
ляпота. 12 часов обед домой пойду. 12 часов пойдем домой. У меня ранних вареги хватит. Вот так. А, пошли еду. Так. Будем делать огонь. Не упадет. Такая зажигательная смесь. Дед, это гель. Много не надо. Эй, Ой, бляха-муха. Наоборот теперь. Только в серединку Ну, не, как не надо? наливается. Только в эту нальется. Там мы сейчас поменяем местами. Эту вытащим. А эту сюда засунем. А эту сюда. Оно долго горит. Ну, пойду домой, а вы двое сидите, да хоть до утра. Да, у меня там винцо есть. Я могу вино попить. Так. Да будет свет, сказал электрик. И перерезал провода. Горит? Горит. М-м. Горит? Видно хоть? Последнее вроде видно. Первая горит, а эти... О, это тоже горит теперь. Вот и это горит. Все горят. Так. Коптит. Пока не видно. Посередке вроде не горит, да, мам? Не знаю. Ну-ка. Теперь горит. Опять не горит. Ладно. Потемнее будет, покажем. Потемнее. Две зато горят. Горит. Наш аквариум. Да. Звезда любви заветная, ты у меня одна заветная. привези, меня в том что... О! О! Я смеюсь, о, хорошо, и опять пришел. Че, кислый? Блядь, ты ж видишь, как он кривится? Как вино. Ох, у тебя крепкий виноград, Витя. Во вторник мы в город поедем. Может, червяк. Может быть. Мы поедем это. Да, банана. Давай. Папа, мама, на. Говори, что, говори. Кислый? Кисловатый. На. О, ты точно гори. Нет. И всё, она будет лоб. Не, не будет лоб. Я думаю, что такое. Думаю, а не воняй. Воняй. Что мне так? На балконе. Не надо. Пожар. Мяу. О, вот теперь там трата маленькая. На балкон хочет огонь. Потом, говорит, пожарка приедет. Ты вот это бери помахай, не будем палить. Вот тут бери помахай. Светка, ТикТок, Наташка на даче пьет виноградный, ой, томатный сок с бабушкой, с дедушкой. Мы все тут до кучи сидим. Не шукайте меня вечерами. Я завтра иду на работу с 2 до часу ночи. Что, ты поливаешь? Я видела, выросла травка у тебя. Граничка там. Редиску посадил? Хватит. А что тут будет делать? Вот он. Вот это, что будем делать? Лук А. посади. Лук. Девочки,
Туда накопали. Васильки, Васильки. Вон еще. Копай надо туда. Не, она не будет, пусть тут. Не, я слива. Слева. Пусть распускаются цветы. В саду весеннему реки. Это плохо не идет. Бабушки расцвели цветы. Цветочки красивые расцвели. Будет, да, вот красный, много будет хороших. Ну и там он красный расцветает. Овчарка гавкает. О, перестала гавкать. Почка так хрива немножко, вода туда идет. Она туда, там вода, туда. Нету. Пошло, посмотрел. Вся его набудка в воде. Че? Че, эти больше не приходили? Не приходил? Пора, убирай. Да? Там и там первый. Те убирал. Да? Тома. Все хорошо, вниз ломаем, что он пусть придет. Ему работать некогда. Завтра нам надо. Да, некогда. Что на не работает голова? Собака? Надо нажимать ее. Три раза надо нажимать. Наверное, там вода. Вот так в ауре была, я бы там поставила.